الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. То, что в горах аварцы, нет, ослофилией занимались или ослозаврством, это лишний раз указывает, что там не было проституции и нету сейчас тоже. Пол Дагестана баб снимаются в Дубае, пол Дагестана, и это знает весь Дагестан. И те же самые ваши мужья с ним тусуются, и ваши семейные деньги дают за вот этих шлюх, и оплачивают, и прочее, и вы их палите, и потом вы говорите, что виноваты какие-то другие. Прежде чем видеть чей-то сторис в Дубае, наверное, вам нужно будет закрыть весь поток вылета женского, чтобы блядство дагестанское вот здесь не распространялось. Давайте не будем говорить о том, что какие-то сторисы мои вызывают какой-то дисбаланс у нас в Дагестане. Половина шкур, блядь, дагестанских здесь сидит. О чем вы говорите? Умоляю. Давайте будем выкладывать все страницы, чтобы ваши мужья и ваши жены и прочие видели и знали, сколько кто стоит и кто кого снимает. Ты готов говорить обо всем прямо, недвусмысленно, в лоб? Махачкала сегодня является неофициальной столицей геев на Кавказе. То, что у нас, оказывается, в городе есть 2 гей-клуба в центре города. На вид брутальный, там, с бородой, будет иншаллах, машаллах, говорит. Но при этом он любит мальчиков. Мы также будем упоминать вот этих людей. Эту сторону никто не упоминает, кроме религиозных деятелей, и то изредка. Знаю тех, кто были ахишками, сегодня они законченные заднеприводные. Чуть ли не 85% девушек лесбиянки, которые прямо сосутся у себя в столовой. И это, еще раз говорю, это и среди спортсменов, именитых спортсменов, среди представителей власти. Наркотики, тот же мефедрон, какую роль играет в этом? Это положение именно где вот это сообщество заднеприводных. Вот, пожалуйста, спортсмены. Машдол. Машдол, хоми. Махкой. Дохчи хоми, дох маршал дох. Далси дальше. Хоми махкой. Дэггар дух дес шушадыш. Приветствую всех. Приходите свободными. Give me
Незалежності, вірність і кості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матері, від нащадків всіх і до наших днів, розкидай мірі, розкидай мірі, серце, ніколи не сміється, жодного кишка серця, ніколи не здається, кожний новий події, там є моя надія, жодного серце б'ється, моя країна б'ється. Песня на украинском про их родной флаг. Желто-блакитный флаг. К нам присоединяется Задунайский. Задунайский, присоединяйтесь. Присоединяйтесь, Задунайский. Дунаем. О, пошла наша. Дунаем. Так, все, пошло, да. И чеченские гуляют. Мусульмане, джихадисты. Мусульмане и христиане. Мусульмане джихадисты с именем Аллаха идут на джихад. Аллаху Акбар, Аллаху. Пасхан не хочет идти на джихад. Басхан точно. Пойдем туда, пройдемся по лазурному. Задунайский, вот на гармошке сыграйте, пожалуйста, эту песню. Басхан, почему ты не хочешь идти на джихад? Басхан, подожди. Басхан, подожди, песня есть такая, ну, Басхана вставить. Басхан, Басхан, не валяй ты, Басхан. Что там? Так, Давай, придумай. не дурачься ты, наш Басханушка, объявляй ты всемирный джихад. Красиво, да, звучит? Да, о, нормально. Все, надо будет переделать, да, слушай. Значит, вот так вот. Не валяй, дурачка, Басханушка, объявляй ты всемирный джихад с именем нашего Аляхушки во славу Христа и Руси. Подожди, сейчас, мы сейчас с тобой онлайн все это оформим. Так, какую тональность выбрать? Давайте. Ре мажор, Я слушаю вас. ре мажор, подожди, сейчас. Не валяй ты, Басханушка. Сейчас. Ему понравится, между прочим, бесплатно ему сочинять песню. Мне главное, чтобы соседи не правильно поняли. Творческие личности здесь собрались. Это благодаря вам я. Вы на меня так хорошо, позитивно влияете, Дон Акчи. Чего? Вы меня так позитивно влияете хорошо, я уже становлюсь лучше, вы меня облагораживаете. Я становлюсь лучше благодаря вам. Умные люди, они всегда друг друга облагораживают. У нас же свой это. Мы же должны их Мы возглавить. же сунжинские, мы же Понимаешь, главное, чтобы мы же задунайские. баранов на Языки. джихад. Все, только джихад, давайте. Подожди. Я же эти песни не играю. Не валяй ты, Басханушка. Объявляй ты наш Басхан джихад. Да, понял. Не валяй, дурачка, Басханушка. Не, подожди. Объявляй ты всемирный джихад. Да, почитай.
Сейчас это не канает. Сейчас, подожди. Я Ну, все, подстраивайтесь. Я сейчас возьму свою гитару, мы вместе сыграем в прямом эфире. Вам какая же, акустика, электро или бас? Сейчас, подожди. Сейчас. Нет, надо трехголосую взять без пикалки, потому что иначе получается слишком весело. Валяй, дурачка, басканушка. Сабурды. Объявляй-ка всемирный джихад. Ради нашего Аллаха. Не валяй, дурачка, басханушка, объявляй-ка всемирный джихад. Да. Вот так. Да, нормально, очень хорошо идет, давайте. Подожди, дай громче. Ты мне слова свои напишешь? Будем Не, вас очень хорошо слышно, кстати, Дон Арчи. Ваша гармошка, она хорошо звучит. Нормально, ну потому что итальянские голоса. У меня их, подожди, у меня сейчас 6 штук. 6 гармоний? У вас 6 гармоний? Ничего себе. Да, вот да вы же богач. Перед этим был это ре мажор, а сейчас ля диез в трехголосое. У меня есть 6 штук их. Вот это мне сейчас недавно сделали вот это на итальянских голосах полностью. Ваня, водка, лосось и джихад. Ваня, водка, лосось и джихад. Да, сало. Какая хорошая песня. Да, слушай, главное, бесплатно исполняем. Бесплатно да, же, понимаете, деньги даже никто не платит. Нет, ты ж на работе бросайте асаляфу. Продадим. Если что, мы эту песню продадим, это Басханушкой Узмагомадова, за бабосы, бабосы. Да, нет, мы, знаешь, со всего ихнего французского джамата, короче, не хотите, чтобы мы запускали... Джамата. Да, Джамат-банда. Банда. Пускай нам тогда, ну, в смысле, заплатят, и мы тогда не будем... О, давай будем песни петь, вот это запускать. Да. Шел еще один мусульманин, кстати, да, говорите. Вам тоже песня нужна, персональная? Какая? Ну, всем на джихад. На джихад, да. Вы на джихаде? Да. У вас крылья джихада не подрезали? А что ты хахауешь, шлюха ебаная? Да ладно, что ты, братишка, езжи, успокойся, да, что ты заднеприводный там буксуешь? Ты каспийский жизнь, братишка, что за суета, да? Ей, езжи, успокойся, ей. Сейчас посажу тебя на задницу, езжи ты. Просто на тебя посмотрю, ты хаха, не то, что ты штаны обосрешься, братишка. Ты не знаешь, с кем базаришь, ей. Таких, как ты, я вертел же, езжи. Да у вас не выдавливаешь шлюх. Да ладно, что ты, братишка, Шома, давай. Салям алейкум. Чё, хайван, ты чё? Я сейчас сигарету от твой ебальник потушу. Шнырь ты, вот ты кто. Тебе джихад сейчас объявим. Дагестан рулит, ты понял? Дагестан рулит, езжи. Чакал же, есть сигареты твои ебальника же, езжи. Потушу же, езжи. Дагестан рулит же, езжи. Дагестан Господня, подружка. Наш Дагестан рулит, зато у вас не было то, что у нас было. У нас был джихад. Не было, у вас ислама не было, а мы мусульмане. У нас был джихад. Жили исламе. А в Дагестане не было джихада. А знаешь, как мы избегали зина с женщинами? И как же? Ослы же есть, братишка. Ослы же есть, братишка. Ослы же есть, братишка. Горные ослы же есть. Ослозаврством занимались же ежи. Альхамдулилля. Ослозаврством занимались. Альхамдулилля. Зато в Дагестане, в Махачкале, самые усатые женщины. Объявите джихад. Даже как ведущего мачеха, бля. Дагестан Господня, ради Аллаха и Христа, подружка. Самые усатые. Мы вместе с ними пойдем на джихад. Идем на джихад с дагестанцами.
Дагестань, вперед, за Русь великую. Женский. За Русь великую, за шариат, за нашего отца, батюшку царя. Вперед, ради Аллаха, Аллах Акбер, на турецкий манер 4 раза, джихад. Коллега, братишка, коллега, оставь ты это Дагестойл. Давай поговорим о другом. Помнишь вот этого? Ладно, я его обшмарю, блядь. Я его поточню, ты уйди, я про твой Дагестойл ничего не говорю. Закройся, хайван, ты что там говоришь, Ты с кем говоришь, суету не наводили. Оставь, мы про Дагестойл ничего не говорили же, оставь. Сюда послушай, да, блядь. Сюда послушай же, сюда смотри на мои глаза, смотри. Сюда же езжи, смотри. Сюда же езжи, на, братишка, на, возьми, хватай руку, на. Слушай, да, сюда смотри, езжи. Куда ты смотришь? Сюда смотри. Это суета же, езжи, вот это вот так вот же, езжи. Мужчина, ты если мужчина, не скажи прямо в лицо, приходи сюда, езжи. Я здесь нахожусь же, езжи. Шлюха, млюха, плюха. Что там еще ты знаешь? Ты с 3 словами целую тут историю рассказываешь, да? Приезжай в город Кизяк-Юрт, если ты мужчина же езжи, наш Дагестойл, Кизяк-Юрт. Я тебе кизаком... Бля, езжи, бля, ты что рассказываешь, да? Ты что несешь? Ты моросишь, братишка. Вообще там надо только 3 слова использовать. Ты уже использовал 4. Братишка, я вообще ничего не говорю про Дагестойл. Что ты про Дагестойл? Моросит, братишка, 500 езжи. 500 и пошел. О, Шома, давай. Все, пошел, Шома. Отвечай же, езжи. Братишка, совсем что ли? Вообще за водой плохой, пацан же, энергии просто там есть. Дай понять, что ты хочешь сказать, вообще не понять, не по теме. Зашел, что такое, Шома? Говоришь что-то. Коллега, подожди, коллега. А ну-ка, проверьте, пожалуйста, что значит в армейском понимании 500 это, конечно, дезертиры, если я не ошибаюсь. 200 это те, которые утилизировались. Или утилизированы. Сейчас посмотрим, в прямом эфире проверим. А 500, если не ошибаюсь, 500 это обдолбанных зад. Да, дезертиры, задние приводы, которые трусы, короче. Он себя обозначил трусом. Забиваем 500 на жаргоне, что такое? Да, 500 на жаргоне, что такое так? К нам присоединилась Маюшка, приветствуем Маюшку. Если хотите что-то добавить, говорите, не стесняйтесь. Это все наши братишки, ахышки. Даже мы братья же, бля. Конечно, конечно, братья, без сомнений. Мы же любя прикалываемся. Мы же вас любим. Даже, бля. Да, не, серьезно, братишка, я серьезно, без базара езжу. Я абсолютно с тобой никаких у меня непоняток нету, же суета там езжи. Ты заскочил такой на ха-ха, такой есть, все такой на волне же езжи, тут задвигаешь, продвигаешь, отодвигаешь, езжи. Ты часто двигаешься, братишка, понимаешь ты? Братишка, ты проверил, что значит 500 сейчас, на армейском жаргоне? Пятихатка, это так, армейский жаргон. Знаешь, что такое пируха, знаешь, Махачкалу, который? Да, знаю. Ну вот. Тоже задний привод. Пацаны, короче, я как раз Который толпу на да? толпу. Не, нормально все, говорите, Маюшка. Да нет, я говорю, пацаны, мне кажется, ошиблась дверью. Контрактник, расторгнувший контракт из-за начала боевых действий. Ушедший, дезертир. Трус, испугался. Контрактник, расторгнувший контракт из-за начала боевых действий. За родину не готов умирать. Убежал же есть, братишка. Что там, дагестанец, творишь-то? Эй, братан, за Россию матушка должен идти умирать, братишка. Сюда внимательно, бля. Как дагестанец, бля? Дагестан Господня же, есть же подрусская, Дагестан шариатская. Русский халифат же, есть же, шариат, ислам, джихад, Музмамад, Афганистан. Братья, мусульмане, опущенная умма. Да не общайся со мной, ты я понял, бля. Да нормально, успокойся, что ты буксуешь, успокойся, что ты. А ты дагестанец, кто ты тогда вообще? Кто? Какая твоя нация? Кто ты? Авария. Ну все так и скажи, я авария, ты ничего не говоришь же. Братишка, он из Дагестана. Дагестанец, бля. Нет, ты аварец?
Дагестан, а Дагестойл, Дагестойл. Беглех меля магарулла ежи! Хаша! Магарулла! Вот так все нормально, что никаких проблем нету. Бля, ебаный, бля. Да успокойся ты, не матерись. К тому же не матерись, дурачок. Сюда. Магарула, аварец наш брат, все. Ты же наш брат же, что ты? Марула. Все, аварец, скажи, братишка, успокойся, слушай. Подожди, 500 ты же, успокойся, я тебе нормально сейчас все объясню, что ты расставим по точке. Короче, ты заходишь братишкам же, ахишки чеченцы здесь, ты заходишь, говоришь, о, Нохчо, ты чеченец? Я говорю, конечно, братишка. Ты говоришь, я аварец, я... Все, успокойся, я тебе объясняю, дай закончить, я тебе дам слово. Ты говоришь, я аварец. Я говорю, все, братан, сосед, все нормально, приходи, будь свободным, говори. Так, представься, что ты тут буксуешь, начинаешь орать. Скажи, давай, представляйся, мы тебя слушаем. Нохчу? Успокойся, я тебе сказал. Нормально, представься и говори, тебе никто ничего не говорит. Как понятно, представься. Братишка, кто ты? Аварец, я такой-то, хочу поговорить на такую тему. Он аварец. Братишка, он Маурула, он аварец. Братишка, давай, у меня идея есть такая хорошая. Позитивная. Дайте Маюшке сказать. Подождите, доктор Крикс, Маюшка пускай что скажет, она хотела что-то добавить. Говорите, Маюшка. 500, скажи, пожалуйста, тебе сколько лет? Сказать? 500-й. Примерно так. Тебе сколько лет? Не важно, сколько мне лет. Что так тяжело? Скажи, ты успел по турбинам? Я не по старым, если что, бля. А чего ты интересно? Ты чё, блядь? Я не по Даже старым, по турбинам бля. шарил? Все, бля, мимо будь, бля. Алло, бля, Нормально, женщина разговаривает, ну что ты серьезно? Аварец, сосед, женщина, что ну покажи нормально свое мужское достоинство. Салам алейкум. Подожди, самолет лапал, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. С тобой общается женщина еврейского происхождения. Она хочет просто задать тебе несколько вопросов. Можешь нормально по-человечески ответить? Самолет лапал? Турбины лапал? Турбины? Ты что, долбоебка, что ли? Кинь нахуй турбины. Нормально говори, женщина с тобой. Ты что ты какой животное? Ну что ты? Нормально говори, женщина с тобой же говорит. Что ты на самом деле позоришься? А что она хуйню несет? Да не позорься ты, мне за тебя стыдно даже. Мне за тебя стыдно. Поэтому так материмся же. У нас у дагестанцев это нормально, материться же есть. Подожди, не раскрывай. Я не еврейка. Даша, секундочку, я вас всех услышала. Я из Зимбабве. Подожди. Скажи, слышь, ты в самолет проверял, который евреев? Молчи, говорю, Зимбабве говорит. Ты еврейчиков искал в самолете? Кого? Я охуела, я тебя спрашиваю, не мороси. Ты еврейчиков в самолете искал? Кто? Привет, хлопцы. Смотри на него, блядь. Ты пацан или ты не пацан? Привет, хлопцы. Да, ты, блин, по понятиям разговаривай, а не как 500-й. Давай, ты еврейчиков в самолете искал? Евреев мать ебал, понимаешь? Евреев маму ебал, даже, еврейскую бля. породу ебал. Евреи пидорасы, евреи... Вот мои братья зашли, Да, мама бля, пизда вам, бля. развернуться. Слышишь, Да, шлюха мама, ебучая, я твою развернуться, мать и ебал. выйдет на Нахуй, стену. я твою мать ебал. Делай в отсок, делай, Дочка бля. Где шлюхи, ты, бля. дебила, блядь? Твой Твою отец, маму ебал еврейскую, твой отец, бля. блин, сын толпы, Эй, сука. шлюха, бля, Ты ебаная. сын толпы, блядь. Твой отец, А ну, Саур, добавь что-нибудь. Дочь на шлюхи, тряпку. бля. Дочка Твой пощечины. отец тряпка ебаная, слышишь? Где вы взяли? Еврейская порода. Вы понимаете теперь, Маюшка, с кем мы имеем дело? Какие у нас соседи восточные? Твою Это маму Дагестан, ебал. Господь. Бля, имеешь дело с моим Не позорьтесь, бля. соседи, не позорьтесь, перестаньте. Эти шлюх. Соседи, успокойтесь. Баралла, успокойтесь, это женщина. Это всего лишь женщина, вацоки, успокойтесь, спокойно. Женщину эту по кругу Братишка, вот пустим. эти ватсоки говорят про то, Еврейский, что, понимаешь, еврейскую породу ебал. это язык пророка ебать. нашего Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам. Евреев маму, еще раз говорю, ебал. Есть что сказать? Рамзик, Вы присоединяйся. чё, Ты мусульманин?
Ты Я мусульманин, я мусульманин? еще раз говорю. Я евреев маму Ты ебал. мусульманин, я спрашиваю. Слушай сюда, я тебе еще раз говорю. спрашиваю, дебилоид, ты Я тебе мусульманин? ответил на вопрос. Ты Я говорю, мусульманин, да, я мусульманин. Дебилоид, Я мусульманин. ты Слышишь? мусульманин. Ты Тогда ты евреев маму имел ебал, я тебе еще всех, раз ты говорю. имел всех своих пророков. Вы Дебил слышишь? конченый. Я все Всех ебал своих еврейскую. Я пророков, еврейскую сука, религию покарали ебал, имел, слышишь? пидорас. Я еврейскую Ты религию всю ебал. еврейскую Дочь шлюхи, бля, ты ебаная. весь свой Дочь Коран ел, проститутки, сука, бля. ты пидорас. Ребят, Дочь подождите, шлюхи, бля. подождите. Свой Шлюха, бля, Коран ебаная. ел. Я Я буду сейчас я буду буду повторять. Я еврейскую хуком. породу ебал, я еврейскую Ты религию понял? Что за ебал. ужас? Вот Ты я не заметил, понял, ты имел евреи, всех своих Эти шлюх, еще раз дебил говорю. конченый. Есть что Ты сказать? имел Еврейцы пидорасы. Все нахуй. Есть что свой сказать? Коран. Вас еврейцы пидорасы. Еврейцы сдохнут Свой скоро. Коран. Слышишь? Короче, ребят, Еврейцы все сдохнут. Еще раз говорю. Я иду за головами Ваши за ракетами еврейцами. хуярят. Вам наводнение унесло? Я уже тебе вас? Вас, я еще раз говорю, вас ракетами хуярят. Есть что сказать? Красивое Вас землетрясение. ракетами хуярят. Ой, как красиво. Твою маму, чтобы ракетой взорвала, Как дочка вас шлюхи, чтобы затопило, на куски как ее вас расхуярила затопило. ракетой, блядь. Как вас красиво Слышишь? топило. Иранцы Нет твою слов. маму будут по кругу Как пускать. красиво Иранцы вас твою маму по кругу будут топило. пускать. Иншалла, Всю вашу семью иранцы будут по кругу пускать, слышите? 9.0 будет, 9.0 землетрясение. Ты понимаешь, какой ты Ты дебил. что несешь, Какой дочка шлюхи, дочка гадалки, блядь, твою Дебил, маму ты ебал. свой Коран ветер напустил. Да ты Забывайте, уже когда ебать песня себя. будет про джихад, Ведущий, пожалуйста, забывайте. Ведущий. Разведите Слышишь? атмосферу. Да, слушаю. Вам не стыдно? Ну, вам не стыдно, вы что же? Подождите, Мне вообще подождите. похуй, я Восточные вижу, соседи. нет, не стыдно, евреи Восточные, пидорасы. подождите, ну спокойно. Восточные соседи, успокойтесь. Я же вам слово даю. Я же А вас не сейчас что, блокирую. бля? Ты же там Я кричал, же бля, вас ты не там- блокирую. Вы давайте почему? все-таки Почему? слушать друг друга. Алло, подождите, Вацоки. Это женщина. Вацаки Во-первых, уже. дай Ну, сказать. Я же могу кнопку говори. нажать, микрофон выключить. Я же вас не выключаю. Даю вам говори. слово. Спокойно, да, спокойно. Так, вы соседи, во-первых, восточные соседи. Аварцы, как бы что ни говорили, наши соседи кавказцы. Мне за вас стыдно. Не, серьезно, я без шуток говорю. К нам зашла в гости женщина. Она просто женщина, и все. Ну, подожди, я скажу, мысль закончу, а потом я вам дам слово. Подождите, успокойтесь. Вы же тут почти час уже сидите, сквернословите. Мы тебя слушаем. Ну, спокойно тогда. Что спокойно? Я же вас не глушу. Это просто женщина. Она женщина, ты понимаешь? Это просто женщина. А вы с ней как разговариваете? Ну, это мне стыдно. Мне не то, что... Я серьезно, без шуток говорю. Мне стыдно за вас, потому что я ваш сосед, я чеченец. А это просто женщина. Кем бы она ни была. Еврейка, хоть кто, христианка. Ну, как вы с ней разговариваете? Нет. У вас, если есть претензии к евреям, то аргументированно, на фактах, можете что-то им предъявить. Что вы тут несете вообще какую-то ересь? Это же некрасиво. Подожди. Нохчу, я А тебе почему хочу у тебя сказать. не Вы же одну мужчина? вещь. Станцом? Нохчу, подожди. Нет, вы мужчины или нет? Платят джизью, то, что Да. пользуются Нет, интернетом. понятно, это тоже они могут это объяснить. Они могут это объяснить, если хотят. Но зачем вы так сквернословите? Это вам не идет. Вы же мужчины. Объясните, скажите джизью, то, все, там у нас такая религия, мы поклоняемся арабу-бедуину. Вы можете объяснить, ну зачем вы, женщина, мы тебя по кругу пустим, что ты... Что вы несете вообще ерунду всякую? Кому мы еще раз поклоняемся? Да, арабу-бедуину, который арабского верблюда вот этого мочу пил и купался в ней. Я же тебе говорю, ты сукин сын. Да, все, давай. Переключайся, да, Какой ты давай, я чеченец? слушаю тебя. Да, я чеченец. Какой да. чеченец? Я Почему чеченец. Я чеченец. А что ты ты кто? исповедуешь? Какую религию исповедуешь? Зачем мне какая-то религия? Я чеченец. Я плевал на все Ты религии. Я долбоёб, спа- ты долбоёб, Слушай ты внимательно. долбоёб. Слушай Ты внимательно, долбоёб. животное. Ты даже не Слушай животное. сюда, долбоёб. Даже Если ты арабский щас верблюд и то кому-то больше вас подскажешь, стоит. Что тебе делают? Я тебе Сейчас говорю, подойди к чеченцу. я чеченец. Я чеченец. Бля, Ты слышишь меня? Идиот. Я с тебя в ахуях. Просто это пизда. Тебя скоро по кругу Выродок, пустят, долбоёб. ублюдок. Ты меня слышишь? Ублюдок твой отец, Безродное слышишь? существо, я тебе говорю, кто бы ты там ни был. толпы ебучей, понял? Я Сын тебе шлюхи, говорю, сын безродное синовала, ты бля, существо. ёбаного нахуй. Я чеченец, шлюхи еще раз еще тебе раз. говорю. Я Да всем чеченец. Ты похуй, слышишь меня? кто- да похуй мне. Безродное Мне существо, поебать. ты меня слышишь? Я чеченец. Слышишь, макака, бля, мне поебать. Я Это вы Абу Мне Маймуны, это на поебать, арабском у вас мне Абу поебать, Маймуны ты что, всякие. не слышишь, что я долбоёб, сука? Твою Я маму чеченец. ебал, нахуй.
Я чеченец, все ног чего, ты понимаешь меня, мудила? Я таких, как ты, я просто, когда рядом вставал, вы штаны ссали. Если ты чеченца был, ты От такие вас вещи не воняло говорил бы, дерьмом, у долбоёб. вас было жидкое, Ты у вас слышишь? появлялся жидкий Чеченцем был стул. бы, ты такие вещи не говорил бы. Я через Хасавюрт, через Да, ваш блядь. Кизилюрт, Короче, всё, через ты вот этот ваш долбоёб Кизляр, Махачкалу. Я таких мудаков, как ты, я не говорю про других аварцев, даргинцев, которые достойны, даже если они верят, это арабы-бедуины. Хотя по-мужски себя ведут. Таких, как вы, я просто рядом, когда просто смотрел, вы срали в штаны, воняли, жидкий стул у вас был, мудила ты конченый. Безродный ублюдок. Ты безродный ублюдок, я тебе говорю. Ты просто в пещере родился. Я тебе говорю, ты безродный ублюдок. Я чеченец. Ты кто такой вообще? Ты чих будешь? Скажи, кто ты? Кто ты? Я Кто вашу ты? мать ебал. еще Я раз. чечен. Ты скажи, пойди куда, где бы ты не встретил чеченца, даже такого педераста, как ты, мусульмана, опущенного из вашей же умы. Скажи просто, ты чеченец, я твою мать имел. Чеченец никогда бы такую... Скажи чеченцу, даже своему брату, мусульмана, опущенному, конченому, я твою мать имел. Просто скажи. Чеченцы... Шнырь ты. Вот чеченцы, слушайте, ваши братья-мусульмане. Харнах юшун эштхалгая, тяя лилушу. Бусал диндыч, хокар дюхал, давадан, Дагестан, чё даван? Дагестан, Хатаби, Баси Шамили, Заки Амады, Хокарис лишар, Бусал ебошал, Хачелныч, Харшишуныч. Шунану лилуш дубох, Сашин, шунану лилуш дубох кар. Ладу хокар, гудис, ажал? Давайте говорите, я слушаю вас. Бля, а хули ты на своем языке разговариваешь, долбоёб? Коллега. Алла Абарар, ведущего маму ебал. Алла Абарар. Асазавры. Бля, дочка шлюхи ебаник завали, с тобой никто не разговаривает. Асазавры, замолчите минутку. Ебаник завали свой. Вот сейчас, Ебаник завали свой, еще раз говорю. Не, пускай, я специально... Не, подождите, коллега, это специально оставляют, чтобы чеченцы, такие как Абу Билят, да, с Германии аштол, Франция аштол, Музмагомадов, Басхани, Заки Амади, Цер Эдали, Хокарес Лешу, Малныши, Har kek alkış, kâgıvetten, har yolçul hümştâvetten, har nokçakam, duhkan. Büyük tozamış, büyük hokar kâgıvet, har buşol nah bu boş, har şu buşol veji buşun, şunano lilur bu bohkar, şeynano, şunano lilina bohkar, tak şu nokçu iaheti. Шунах ячун, хоккунайган тягайта, шу лиштила. Бусал дубош. Шунаксан бусал дубош, шу лиштила. Ос бусал динчу, а лиштила. Харш чушу. Шайнану лиличен, килоши шу. Нах ячу. Харум шун хазяхешу, бусал дубош, лиштила. Шумешк шуах, шитяни ламаштяш. Шунану иш лилина бош, гаскаш тягайта, арбуш тягайта. Шуглейшин, лиш бушун, харш шу, баша сабиш. Я бушун. Слушай, да, говорите. Ты не чеченец. Вы евреи. Вы тоже евреи. Вы евреи, по-любому. Вы не чеченцы. Чеченцы никогда такие... Сейчас, подождите, дайте им еще минуты две, и потом выключаем их. Дайте им 2 минуты. Слушай, чеченцы такие вещи не говорили бы. Закончили, безродные ублюдки? Бля, вот ты долбоёб просто. Ты не чеченец. Ты ублюдок, я тебе говорю. Таких, как ты, ублюдков, я просто смотрел, вы ссали, что вы еще бы. За такие слова... Давай, подожди, ублюдок, где ты живешь? В каком городе Дагестана ты живешь? Подожди, какой у тебя населенный пункт в Дагестане? Скажи просто. Я еще раз говорю. Просто скажи свою нацию, я тебе говорю, я чеченец, ты кто? Я тебе еще раз, да мне похуй. Кто ты? Ты аварец, лакец, лезгин, табасаранец, кумык, нагаец, кто ты, пидор? Ты пидор, ты кто, скажи мне? Пидорас. Себя чеченцем. Пидераст, я тебя еще раз спрашиваю, какая твоя этническая принадлежность? К нации ты не принадлежишь. Просто скажи, какой этнической единице Дагестане ты принадлежишь, скажи мне. Ублюдок. Ты ублюдок. Я тебе говорю, я тебя разорвал бы на кусочки просто. Не то, что... Я тебя даже не трогал, смотрел бы, ты бы ссал бы, умолял бы на коленях. Стоял бы ублюдок. Кто ты? Скажи свою нацию, кому ты принадлежишь. Да тебя ебать это не какой единице этнической Дагестане под русской, это Дагестане Господний, ты принадлежишь, ублюдок. Ты интересуешься? Ты дагестанец какой? Лакец. Я тебе еще раз говорю, долбоеб, я тебе еще раз говорю, долбоеб, с какой ты целью интересуешься? Ты можешь мне нагаец, рутулец, ахульговец, кто ты?
Ты долбоеб. Вот ты Кто долбоеб. Твою ты, маму я ничтожество, ебал. скажи мне. Все, я вашу Кто маму ебал. ты, ничтожество? Ты Вы не ссышь чеченцы, сказать не свою надо этническую чеченцами принадлежность. заставлять. Ты Нормальный просто чеченец боишься не сказать, кто вещь. ты. Нормальный чеченец такие Ты вещи чих будешь? говорит. Я Всё, чеченец. давайте, я вас Сонох сейчас чуву. конченый. Сонох чуву, я чеченец. Если он в Я Дагестане, чеченец. у Ты нас кто? есть его аккаунт, мы передадим этот его аккаунт Федеральная служба безопасности России, и они отправят его на фронт. Вот и все. За расизм, за дискриминацию, за оскорбление, за джихадизм, кстати, тоже отправим. Так что 500 ты тоже готовься, хорошо. Готовлюсь, блядь. Опять Пошел нахуй, черт ты ебаный, бля. А ты там уже сидишь на этом самом, то, что Я ты тебе, сказал. бля, пизды дам, Смотрите, дело в том, что он говорил, вот женщина зашла, что он его маму и так далее. Вот если бы по шариату, если взять, да, по исламу, то его спросили бы: так, ты сказал, что ты был с его матерью, давай 4 свидетеля, докажи, даже тут онлайн-эфире, проведя это шариатское расследование, то уже можно вынести ему, официально передать дело Кадию шариатскую, и шариатский Кади сказал бы, что этому человеку за то, что он обклеветал женщину, за то, что он говорил то, что он не делал, да, хотел сказать, что он делал зина, что и женщина чужая сделала зина, то сам лично шариатский Кади ему бы по шариату 100 палок кинул бы. И вот так он наказал бы его. Ле, как ваши дела же есть же? Мусад вызывали? Алхамдулиллах, алхамдулиллах. Алхамдулиллах. Куда ушли, Ле? Альхамдулилла, моя дорогая. Куда они пошли все же, есть же? Это самое, я что хотел сказать. Помните, сюда заходил вот этот муслим? Обезьяны. Приветствую всех. Помните, коллега, сюда заходил вот этот муслим, это из Франции, который был, ну, у него еще был канал государственный, но он испугался и удалил этот аккаунт. Помните вот этого муслима, этого самого Межиева? Да, который магазин у него еще, по-моему, был, да, или что там у него было? Не-не-не. Муслим Межидов с Ниццы, родом из Шали, дагестанец тоже, мерзавец дагестанский. Ну из Шали. Смотри, дело в том, что он онлайн везде, Кадырову там ругает там. У него там он показывает, там, типа он тренируется там с ичкерийскими флагами. Знаешь, что он на эфир зашел, вот этот Сурсат, вот этот ЧГТРКшный, и там им пишет: брат мой, я создал против них аккаунт, называется антиатеисты. И он начал там, ну, жопу лизать им, понимаешь? Ну, я понимаю, там, ради бабок и так далее, там, друг другу лишь. Вот представь себе, вот эти гниды заливают уши европейским молодежи с Кавказа, там, чеченцы, там, ну, без разницы, кто Нохча, да, там, и рассказывают, что надо воевать против Кадырова и все такое, да, против России. Но сам же сотрудничает и с Россией, и с кадыровцами тоже. Информацию сливает и все такое. Вот, мне кажется, ты их переоцениваешь. Что ты думаешь, что лишь... Нет, тут ничего нету. Нет, дело в том, смотрите, я человек, ну, совсем, ну, как сказать, я совсем по-другому смотрю. Для меня они все экстремисты, террористы. Что в этом ЧГТРК сидят, что в этом маршу, совсем в этом. Ну, это не радиомаршу, а совсем другой там. Есть у нас Сурсат, это самый Параша, это сам в этом ТикТоке и в этом, как ее там, Телеграме. Они дублируют радиомаршу специально. Да, они специально дублируют, назвали себя маршу, но это не радиомаршу, да, это сверху заднеприводные, вот эти самые, муджайды, короче. Дело в том, что они, ну, настолько конченые, они понятия не имеют, что если человек сотрудничает с спецслужбами и все такое, то они называют его там, ну, предателем, стукачом и так далее. Вот любой человек, имея свое государство, свою страну, да, как бы там ни было, человек лояльный своей стране, пускай это какая бы ни была страной, да, вот каждый человек себе выбирает ту страну, которую считает себе идеальной, да, там, и там проживать. Если ему там некомфортно, он переезжает в ту страну, где ему комфортно, да. Мне, например, да, некомфортно. И сотрудничает со спецслужбами, да.
То же самое они что делают? Занимаются пропагандой джихада. Именно вот это Машо, Сурсат, вот эта помойка, которая из Чечни вещает. Они призывают к джихаду молодежь против правительства на территории Европы, то есть против государств Европы, именно чеченцев, чтобы они совершали джихады, теракты против европейской власти. И то же самое они занимаются и призывают против российской власти делать. То есть фактически они призывают к джихаду. Я не знаю, какие у них понятия там, что такое, но конкретно заело. Я не могу понять. Их финансирует Рамзан Кадыров полностью. Рамзан Кадыров живет под российской конституцией. Многие чеченцы живут под российской конституцией, но при этом вот эта шайка-лейка, которую он спонсирует, вот это Машу, полностью призывает, бунту и всему подобное. Выступать против власти, в том числе и российской власти, кстати, заметьте. Я не знаю, как это понять. Коллега, вы объясните мне, как это понять. Они призывают против Европы совершать джихад, и в том числе против России тоже. И при этом они получают... Одурманивают молодежь подрастающую. Не, просто объясните, как это понять. Я бы им поставил бы диагноз, понимаешь, гормональную принудительную терапию, потом операцию через смену пола. Кизяк убежал наш. Куда убежал майский Кизяк? Он тоже пошел по поводу правозащиты, там где-то шарят. И после этого, конечно, я бы их принудил бы в психиатрическую клинику лечиться, потому что это чрезмерно агрессивные заднеприводные, сверхузады. Но вы как бы объяснили бы, их снабжает при этом Россия, они призывают и против России это бунтовать, и в Европе бунтовать. Как это понять? Ислам. Это без проблем. Это самоуничтожающая система, которая замкнута на самой себе и которая уничтожает тех, кто в этом исламе, в секте этого одного араба-бедуина, и всех тех, кто не в этой секте. Вот и все. Это русские запустили эту систему, и вот она работает сама по себе. Говорите, Маюшка. Я считаю, я не совсем согласна, потому что я считаю, что это абсолютно политтехнология, когда ты хочешь просто создать гвардию самоубийц. Фу-фу-фу-фу-фу, да, осуждаю плюс 32. Когда ты создаешь просто тех людей, которых ты можешь использовать как пушечное мясо, потом их используешь. И опять же таки отводишь от себя удар и показываешь опять, что ты чем-то виновата. Понимаешь? Ты просто играешь, да, на руку и тому. Прибыл дагестанец, Маюшка, к нам в гости. Дагестанец. Что ты сказал, бля? В нашем дагестанском полку прибыло. Говорите, слушаем вас. Как жизнь? Представьтесь, пожалуйста, кто вы? Вы мусульманин, джихадист, кто вы вообще? Зачем? Что вам нужно? С какой целью вы пришли? Зачем? Что нужно? Говорите, слушаем вас. Мне по кайфу. Ну что, долбаные все, не могу понять. Саламу алейкум. Я тоже пришел сюда, потому что мне просто по кайфу езжи. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Езжи. Как вы, братья мои? Алейкум салам. Как? Хорошо, сестры, хорошо. Алхамдулилля, ты как? Астафируах, астафируах. Астафирулlah, сестры, вам что, не стыдно? Астафирулlah, сестра, ты где живешь? Кто я? 500-я сестра, ты где? Да. Где ты живешь? Улица. Город Ленина. В первой школе, да? Они там все на улице Ленина, в первой школе. Не, я город Ленина сказал. А, город Ленина. Подожди, сестра. Подожди, сестра, ты где, на Красной площади? Мэхджи езжи ушел куда-то. Не интересно, он живет в городе Ленина. Ты что, на Красной площади живешь? В мавзолее? Тебе зачем эта информация? Их герой это Ленин и Сталин. У всех дагестанцев из Господней, из Дагестана Господней. У них всех кумир это Ленин, и самый главный их бог Аллах это Сталин. Жопу закрыто свою. Слышишь, номер... Ты слышишь, что он говорит? Вы понимаете вообще их мышление? Какие примитивные люди? Слышишь меня? Подожди, нахчи, слышишь? А чего у тебя ненависть к дагестанцам?
Нет. И у меня нету ненависти к Дагестану. Кто сказал, что у меня ненависть к Как Дагестану? они дагестанцы, бля? А кто ты тогда? Вот кто вы? Скажите, представьтесь. Представьтесь, пожалуйста, кто вы? Ну кто вы? Кто вы? Дагестанцы, вы дагестанцы. Вы дагестанцы. Под русской Дагестане. Вот вы кто. А так представьтесь, кто вы по нации, какой этнической единице вы принадлежите. Кто вы? Тебя это ебать не должно. Меня Ибрагим зовут. Ну поэтому вы дагестанцы из под русской господней застранской Дагестане. Все. А если вы хотите сказать, кто вы, то скажите, я принадлежу к этнической единице, допустим, табасаранец я. Меня Ибрагим зовут. То есть... Да понятно, кто ты, Ибрагим, Авраам, кто ты там, Исхак, Магомед, Музмагомед. Без разницы, какой этнической единице вы давай тебе принадлежите. имя, фамилия, отчество скажу. Хочешь? Да не надо мне ваше ни имя, ни фамилия, ни отчество. Я просто спрашиваю вас. Я чеченец. Сонохчеву, я чеченец. Я еще раз повторяю вас, для вас, примитивных людей, недалеких. Я чеченец. Сонохчеву, по-чеченски это значит самоназвание. Перевожу буквально. По-русски это я чеченец, а по-чеченски самоназвание Сонохчеву. А вот вы кто? Мы... А вообще ненависть к дагестанцам. Нету ненависти к дагестанцам, абсолютно никакой. Мне Дагестан вообще никуда не перлась, как говорится. Никуда она мне ничего не мешает. Я просто спрашиваю, вы какой этнической единице принадлежите? Какой этнической единице вы принадлежите? Просто скажите, кто вы. Это что такое? Это что такое? Историческая единица. Они вопрос не понимают. Этническая единица, не понимают, что это такое. Объясните им, что такое этническая единица, я вам даю слово. Да, нет. Они в мавзолее живут. Сестра 500, Шамиль! что отстучали? Шамиль! Что ты А так ну реагируешь? раскачаем что-нибудь. Что за суета, Али? Раскачаем что-нибудь, бля. У них 3 слова. Чё за суета? Есть же. Вот все, 3 слова. Вот, давайте, продолжайте. Слали к нашему Дагестану, блядь. Ай, блядь. Коллега. Это же есть же, они же ничего не понимают, же есть же лей, закройте рты, лей. Рот закрой, да. Коллега, у него, знаешь, коллега, у него самое вот это своя рота. Говорите, не обращайте на них внимания. Ну что вы, доктор Крикс, ну что вы? Вот что за попугаи за слова Это же примитивные люди. За что вы хотите с ними беседовать на высокие темы? Ну нельзя же так, коллега, доктор Крикс. Возвращайтесь, доктор Крикс. Просим вас, возвращайтесь. Мы нуждаемся в вас. Ночью не мешайте нам, дагестанцы, мы сейчас плавать пойдем. Лей, ребята, садитесь на лодку, плавайте. Рот закройте, да, Это дикие люди, доктор Крикс. С ними нельзя на высокоинтеллектуальные темы говорить. Успокойтесь. Просто сидите и говорите. Главное, чтобы вас было слышно. Такой шум, тут такой... Ну, понятно, я понимаю. Ну, просто говорите и все. Они же тут обезьяны. Мы среди обезьян находимся. Дагестанских. Дагестан Господний. Мы же специально для чеченцев показываем, с кем они связались и за кого они джихад вели. За кого жизни отдавали. Самых лучших, наилучших сынов Чечни. Защищали вот эту опущенную мусульманскую уму в виде вот этих дагестанских мусульман-мусликов. Коллега, я лучше спущусь. Это просто... Ну ладно, вы решайте сами. Я вас Я прошу. лучше обезьянник пойду, потому что здесь реально вот эти недели... Хорошо. Двое макак и ужас. Вот смотри, каждое слово... Ай, бля, ай, бля. Вот представь себе, вот смотрите, как они относятся к своим сестрам. Вы можете, смотри, они чужих женщин так оскорбляют. Они показывают, как мачеха твоя сестра, бля. Наплевать на свою мамашку, на свою папашку, на свою сестренку. Мачеха твоя мамаш. Вот уровень ихнего аула. Я уверен, бля, разговариваешь, вот ты ебаный. Вот видите, вот смотрите, видите, вот смотрите, это их аул. Придурки, что ли? Это их аул. Я, бля, вас найду, сука. Хорошо, послушайте снизу, доктор Крикс. Я понимаю, у вас нервы уже не выдержит. Но я работаю. Мне деньги платит Госдеп, Конгресс и Сенат США.
Я должен раскрывать их нутро для чеченцев. Дагестанцев из Дагестана, Господне, я должен раскрывать для всех. Это моя работа. У меня профессиональный подход, мне за это платят деньги, это моя работа. Я должен нашим чеченцам, не только простым чеченцам, а именно мусульманам, так называемым чеченоговорящим, чтобы они понимали, с кем они имеют дело, с кем они в одной мусульманской опущенной умме, за кого они веками воевали, защищали честь, так называемую, которой у них нету. За мусульман с Дагестана, Господне, восточные соседи, разношерстные, безродные, бесчестные, ублюдки. Дагестанцы, поднимайтесь, мы вас слушаем. Давай нормально поговорим. Дагестанцы, поднимайтесь. Бля! Сушка, бля. Так, продолжаем слушать. 21 век. Бля. Россия вступила в 21 век. Это россияне, это самые лучшие россияне, это Крем. Это высшая элита Руси. Дагестан, Господь. Тихо, тихо. Вы россияне, ублюдки? Ублюдки конченые. Вы россияне? Алло. Я иду за тобой, бля, за твоей Вот, Маюшка, вы понимаете, сука. почему они искали в турбинах людей? Они же идиоты. Адрес, сестра 500-я. Давай, адрес. Я ж тебе сказал, бля. Баран. Город Ленинград. Баран. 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 Адрес. Баран, бля. Ебанашка, бля, ты ебаная. Где таких дебилов? Пошла ты нахуй в пизду, сука. Маюшка, вы понимаете, почему они искали в турбинах? Я ща турбину, бля, на 3 язык наебали, бля. Турбина? Ладно, брат мой. Ой, Дагестан, Господня. Ну что ж Лаша. вы представляете, чеченцы, вы ходите, говорите, это ваши братья, мусульмане опущенные, с Дагестана, Господня. Вот она! О, давайте, показывайте. Вот она, бля! Я в шоке. Давали ебали, бля, слушай песню, бля. Какой ты дебил, конченый. Дебил, а ублюдок. Я тебе ща приход, бля, ебали засуну, бля. Я не могу это... Но вы понимаете, да, Маюшка, с кем мы имеем дело? Какие у нас соседи восточные мусульмане? Бля, я сам южно успокойся, бля. И урод конченый, А после этого всего Лази говорит, мусульмане могут быть хорошими. Ты тут за мусульмане качай, бля, шлюха ты ебаная. Ты мусульманин? Нет, смотри, Да, еще раз я тебе говорю, да? я не могу Хорошо. говорить, я... Ладно, бля, Все пока мусульмане, приход, которые в меня жопу засуну, знакомы, успокойтесь, бля. ты их подошвы не стоишь. Ты Я тебя ща подошвой на туре, блядь, ударил, успокойся. Конченый дегенерат. Успокойся, блядь, тебе сказал, Конченый бля. дегенерат. Прихожего, бля. Тупица конченая, да, сын шлюхи. Я Блядь, твою маму какой же ебал, ты ты охуела, что ли, дочь израильцев ебаных, бля? Я тебе сейчас и всех, и все. Я тебе, сука, в рот носу, долбоёбка, ты конча, ты охуела, что ли? Я же твою мать не трогал, бля, я сейчас твою маму на твоей гнилой спине выебу. Только что буквально час тому назад кто матерей трогал? Подождите. Это другой трогал, я вообще... Вы же кричали про мать. Я ща приход на туре на твоей голове сломаю, идиот ебаная, бля. Твоя мать должна была выкинуть, чтобы таких... А сколько твоя мачеха, блядь, ты охуел, что ли, бля? Адрес давай. Тормозите. Адрес. Тормози. Ты чё так себя ведешь? А чё она, бля, мою мачку трогает, бля, долбоёб? Адрес. А чё ты я тогда тебе здесь сказала. тусуешься?
Сын Бля, что вы адрес. сидеть, что ли, дурак, блядь, ебаный, блядь, подожди. шлюхи, А блядь, что ты понять, тогда блядь. тут тусуешься? Говори, бля! Что ты тут тусуешься? Иди нахуй отсюда. Там ты иди нахуй, блядь. Вот дагестанец. Мусульманин, да, продолжайте, молодец, да. Продолжайте. Йота уже рекламировала этот тариф. Не восстанавливал. Нет, это специально мы показываем нашим чеченцам, мусульманам, так называемым, чеченоговорящим, и настоящим чеченцам. Смотрите, какие у вас соседи, которых вы называете братьями. Да иди Соседями. нахуй, да, бля. Ты, бля, как Вот такие будто вот лучше ублюдки, нас, мерзавцы, блядь, приходили сука, все время на протяжении 4,5 веков Ты меня с костями клинишь уже, России, бля, я тебя, и бля, чеченцев порву, самые бля. лучшие сыны Чечни и дочери отдавали жизни за так называемых соседей мусульман. И за этих вот сейчас вот этих педерастов, кверхузадов за эти приводы. Свое, бля. В 1999 году мерзавец ублюдок такой же, как и они, Шамиль Басаев, Я тебя, с бля, Арабом, много разъебу, ФСБшным дурак, бля. агентом, Хатабом, Абу Саяфом, и все эти Фатхи, Шматхи, Закир, Ахмады, все эти мусульмане пошли спасать этих педерастов. Вот они, братья-мусульмане, вот и вся их культура, вот и все их братство. Они вас не ценят, они кричат во весь голос, во все горло. И тогда ходили из-под русни и говорили: в Совете Европы, по всему миру чеченцам будем резать. И он сейчас, и все они только что кричали: мы ваших матерей имели, чеченских. Они мне это говорили только что, хотели сказать. Вот кому вы говорите и клянетесь в братстве любви. Ваши братья-мусульмане чеченцы. Попивай, тварь, бля. Нохчи Самдоу, Арнахшин и Арбах. Слышишь, попивай, 35 лет попивай. назад наши отцы таких мудозвонов к себе близко не подпускали, а вы ходите с ними, братаетесь, молитесь с ними в одних мечетях, стоите раком кверху задом. Это стыд и срам, позор. Если вы себя считаете чеченцем, с такими мерзавцами, ублюдками, выродками, вы даже не то, что брататься, рядом не должны стоять. Этих ублюдков надо выдворять. Эти ублюдки еще живут в наших домах, в Ауховском нашем районе. В Аухошча, аж бушун ищенца. В этих годах швой, дой швой, хизди аж бушун. Успокойся, Дон. Это Успокойся. еще? Арчишун шу бусал вежди. Ишкеузы чушушун байер. Шудин душун кардыч. Шусан ламаш деш бушун. Шубусал дубош деш Успокойся, бушун. дядя. Аллах цердейла ушу шузейлол. Аллах цербуз мамад шу паймар ушун. Инсладу ордувается губо, хаживается, шахудиц, мудиц. Мразь ебаная, я тебя, Все, бля, давайте, нахуй говорите, посажу, слушаем бля. вас, мерзавец. Выблюдок. Куда вы убежали, мерзавец? Ублюдок, возвращайтесь. Выродок. Добрый вечер всем. Да-да, говорите. Не, я поднялся, Добрый поздоровался. вечер. Здравствуй, Маюш. Тебя никто не обижает? Всем добрый Привет, вечер. как дела? С праздником тебя. С праздником, Кого Хаксаме. может обещать? Нет? Да нет, ну ты моя сестра, поверь. Ты моя сестра, я худкая. Так что за тебя Я любому Яхудовна. кадык вырву. Я Яхудовна. Спасибо, дорогой. Я за тебя тоже любому кадык вырву. Поверь. Так что всем мирным людям мира. А кто хочет войны, мы их встретим с войной тоже. Мы евреи, тоже воинственный народ. Так что пусть не думают, что мы это евреи со скрипочкой будем сидеть, играть им мелодии всякие. Скрипочки ушли давным-давно в шкафчик. Скрипочки мы на ихних головах будем ломать. Возвращайтесь, Всем доктор добра, Дзикс. ребята. Животные ушли, животный мир ушел. Услышал. Всем добрый вечер. Ну что, я Хочу тоже спросить. оттуда недалеко, с Кавказа, с Хасаюрта. Да нормально все, никаких проблем у нас ни с кем нету. Все нормально. Приходите свободным, ай голова. Вы в Хасавюрте приблизительно где жили там? В каком районе? На Красной. Все, понятно, нормально все. Ну вы видели, с какими животными нам приходится общаться, какие у нас соседи безродные знаю, ублюдки? дружище, знаю, потому что год в этом ТикТоке, и самому мне немало лет от Рождества Христова, как говорится. И вот за этих, смотрите, Айгала, сейчас 10 секунд, я вам дам потом слово, я буду молчать. Да, конечно. Шамиль Басаев такой же мерзавец, мудак, ублюдок мусульманский.
Так же, как и Джохар Дудаев, привозили вот этих ублюдков мусульман к нам в Чечню и строили шариат. Просто мы должны это говорить. Многие это не говорят, потому что им стыдно это сказать. Вот ваши братья-мусульмане. Я чеченец, еще раз я говорю. Я не с гордостью там, чтобы кого-то там задеть или что там, превосходство показать. Я просто говорю, кто я. Я чеченец. Сонох чеву. И чтобы все люди знали, что мы ничего общего с этими ублюдками, мерзавцами, выродками не имеем. Ни с исламом, ни с этими братьями, ни с этой опущенной умой мусульман. Из-за этих зверей мы всегда страдали, потому что они продажные, все под ручной ходят и под арабами. А наши так называемые чеченоговорящие мусульмане во главе с Джохаром Дудаевым строили шариат, Шамилем Басаевым, Масхадов с ними заигрывал. Тут ходят Ахьяды и Диговы, и чеченская так называемая сегодняшняя оккупационная русская власть. Вот ваши братья-мусульмане, посмотрите. Они вам говорят в открытую, и всегда из-за них мы страдали. В 99 году чеченцы пошли самые лучшие сыны Чечни. Одурманена эта идеология, которую Масхадов допустил, мерзавец, ублюдок. Вместе с Яндарбиевым, с Басаевым, с Удуговым. Лучшие сливки нашего общества, самых лучших сынов и дочерей отправили в Дагестан в 99 году. Из-за этих зверей русские обратно к нам зашли и нас уничтожили. Но это все с русской подачи, конечно. Но мы-то не должны быть глупыми, мы должны это видеть, какие у нас мусульмане, опущенные братья. И мы после всего этого, когда они вам говорят, мы ваших матерей насилуем, здесь открытым текстом говорят, прячась за общей ширмой дагестанцев, когда я им, чеченец, сонох чуву, я им говорю, кто ты? Какой этнической единице ты принадлежишь? Они боятся это сказать. И не говорят даже, а вы идете, умираете, ваши отцы, матеря, сестры умерли, за них отдали свои жизни, и они сегодня имеют ваших матерей, и выходите, и выходите, говорите, мы мусульмане. Позор, стыд и срам. Чеченец никогда не может быть мусульманином. Никогда чеченец не сможет быть мусульманином, а мусульманин чеченцем, и тем более братом вот таким вот ублюдком, безродным выблюдком, дагестанцем с восточной стороны Чечни, и без разницы, если это с западной стороны мусульмане, или с севера мусульмане, или с юга мусульмане, грузиноговорящие, нам без разницы. Мы чеченцы. Войнох чеду, сонох чеву. Мы не должны ни под кого идти. Мы со всеми должны дружить, но с этими ублюдками у нас ничего нет общего. Все, я слушаю, говорите. Получается так, что если родители были мусульманинами, значит, нужно их забыть, да, получается? Так получается? Ни в коем случае. Не, ну если они были мусульманинами, учили исламу, там отец, мать, братья, то есть нужно их забыть, стереть. Это вы сейчас к кому обращаетесь? Я к тебе обращаюсь. Чеченцы ничего общего с исламом, с арабской секстой одного араба-бедуина, пившего мочу и купавшегося в верблюжьей моче, насилующего 9-летних девочек, Это особенно. я все прекрасно знаю. Что у нас общего с ними вообще? Я чеченец. Общего с ними у нас я нет чеченец, ничего. я с северного и южного склона Кавказского хребта. Что общего у меня с арабскими песками? Я задаю вопрос, ответьте мне, пожалуйста. Не, подожди, у тебя родители Мои родители никогда не были мусульманами, и чеченцы никогда не были мусульманами. Нас насильно загоняют с помощью вот этих вот зверей безродных, с помощью русни и русские. Получается, в ислам. И когда к нам приходят наши братья-евреи и говорят, ислам мирная религия, и когда мы им говорим, читайте суру 9 и другие суры и аяты, они нам говорят, ислам мирная религия. Мы говорим, нет, братья-евреи, мы понимаем, вы очень умные, очень дипломатичные, но, пожалуйста, с чеченцами надо говорить откровенно. Там в Коране написано, убивайте, режьте евреев, вы обезьяны. Мы не мусульмане. Мы чеченцы. Что общего у меня с арабами? Ответьте, пожалуйста. Ты сейчас разделил и властвуешь. Ответьте мне, пожалуйста, что общего у чеченцев, автохтонов Кавказа с арабами с пустыни и с русскими, которые спустились с правого берега Дона? Просто объясните мне. Ничего общего. Но тем не вот менее, и все. Вопрос закрыт. Да вот скажите, вы выпили что-то? Сегодня выпивать?
Довод, прием. Можете говорить, мы вас слушаем. Все говорят. Я сейчас Олег. занят немножко. Олег, у тебя шумит. У меня шумит. Довод, еще раз тебя спрашиваю. Ты сегодня что-то выпивал? Я сейчас занят. Я сейчас занят немножко. Можете Я не говорить, могу вам Ванюшка, сказать, ваши какие- мысли можете озвучивать. Также я голова. Я просто обожаю умных евреев, особенно с Дагестане, Господней, которые там жили. Они прекрасно понимают, среди кого они жили. Я просто люблю наших евреев кавказских, которые были в Грозном, с Махалай Жауру, и других евреев, Я которые так были в других желаю городах вам Северного Кавказа. Просто Вы обожаю. знаете, Говорите, пожалуйста, рассказывайте свою Ногти, историю. я вам просто... Маюш, подожди секундочку, Серега. Подожди. Молчи, Я вам молчи, я расскажу за себя. Да, я выключила. Давай. Я расскажу вам за себя, откуда вы. Я горский еврей. Горский – это кавказский еврей. Родом я с Хасавюрта. Проживал в Махачкале, и в Нальчике жил, и в Казахстане я жил. За свои 16 лет, пока я в Израиль не уехал на свою историческую родину, я всегда считал Северный Кавказ своей родиной. Вы знаете, я вам скажу, это не просто слова, это то, что во мне отразилось и в моих детях. Как я танцевал лезгинку, красивый этот танец, который исламская религия запрещает. Я ничего постыдного в этом танце никогда не видел, а наоборот видел красоту и как это объяснить, как лучше сказать, обряды, достоинство всего Северного Кавказа в этом танце проявляется. Что еще сказать? Родился, жил до 16 лет там, вырос на менталитете том. Моего деда и бабушки покойников, земля им пухом и царство им небесного, были лучшие друзья, знакомые чеченцы хасавюртовские. Я вам скажу, я был с детских лет привит к чеченской культуре, потому что они меня называли своим. Вы понимаете, к чему я говорю? Потому что я вырос там. И я знаю, что ценится, а что не ценится в достоинстве, в своем понимании. Может, я сейчас что-то сумбурно говорю, рассказываю. Но когда я за последний год, да, были там и тут какие-то инциденты и в Дагестане, и в Казахстане по поводу того, что я еврей. Просто я еврей. Вот. Стояли и будем дальше стоять за свое. Мало тех, кто думает, что евреи недостойный народ. Мало тех, которые думают, что евреи облачили весь мир своими деньгами. Нет, это неправда. Есть во всех нациях, есть во всех религиях достойные и недостойные. Кто старается, живет по достоинству, он будет принят во всех обществах, не только в какой-то определенной религии. Поэтому я вам скажу так, то, что я здесь услышал, я никогда за свои 50 лет не слышал. Лично по поводу мой адрес, в адрес моего народа. Насколько бы мне жизнь давала бы возможности, я больше чем уверен, тот, кто меня оскорбляет здесь на этом ТикТоке за то, что я еврей, и считает, что еврей это враг, значит, он для меня враг. И при желании, вы знаете, как говорю всегда, тот кинжал, который у него за пазухой на меня, этим кинжалом я ему вспорю брюхо. Вот и все. Я всегда гордился тем, что я еврей, и особенно с Кавказа. И то, что Всевышний, Творец, дал мне возможность быть таким, какой я есть, достойным сыном своего народа. Все, ребята. Нету тут разделения. Есть просто человек и не человек. Здравствуйте. Довод. Довод. У меня к вам вопрос. Так. Вы кто вообще? Вы мусульманин? Кто вы? Ну, я знаю, что вас, если не ошибаюсь, то ли Анзор зовут и так далее, да?
Просто скажите мне, пожалуйста, кто вы такие, ну, какое у вас мировоззрение? Как я знаю, у вас очень много аккаунтов, вы делаете, заходите, там, говорите одно, другое, там, троллингом занимаетесь, вот, как вас понять? Да никакого у меня мировоззрения нету. Я прочитал много книг, и после ислама я себя не нашел ни в чем. Хорошо, какую именно книгу вы прочитали? Такие интересные. Ветхий Завет читал. Не интересен. Так, еще какие книги? Вы сказали, очень много книг вы читали. В смысле еще не интересен? Подождите, не я не понял. Я язычник. Для меня вам это не интересно, да? Мне интересно как бы философия, наука, вот явные доказательства, понимаешь, там мировоззрение, понимаешь, ну много чего, вот, да? Ну, ты знаешь, я тебе по правде скажу, что вот последние 4 книги меня как бы впечатлили. Это я читал последние самые... Кто там с микрофоном? Так. Последние 4 книги, это книга Еноха. То есть вы приняли ислам, я правильно понял? Нет, я не принял ислам. Я вышел из ислама. Секунду. Как вы вышли из ислама? Секунду. Что ты прочитал? Ну вот. Подожди, он сказал одну книгу. Какую книгу ты читал? Книга Еноха. Книгу Еноха? И запрещенные Евангелия. Я хочу знать, что там написано. Секундочку, дайте. Я хочу знать, что там написано. Рассказывай. Что именно вас интересует? Что значит где ты ее взял? Не надо мне указывать, когда чего рассказывать. Не надо мне грубить, чтобы я не грубил в ответ. Книга при тебе. Книга при тебе. Я не хочу, чтобы ты грубил в ответ, но я тебя сейчас посажу и... Книга не при мне. Книга при тебе? Книга не при мне. Как начинается книга? Книга как начинается? Если ты ее читал. Как она начинается? Да какая разница, как она начинается? Она меня впечатлила. Так вот. Книга Еноха меня впечатлила. Когда ты врешь. У меня на канале аудиозапись этой книги. Не надо на меня наезжать. И не надо меня провоцировать на то, чтобы я начал кого-то оскорблять. Не надо это делать. Когда ты врешь, а книга Еноха запрещенная книга, когда ты врешь, вообще, да? Тогда ври достоверно. Запрещенная, да, запрещенная книга. Запрещенная книга. Как начинается? Короче, пиздешь и провокация. Я еще раз говорю, я не помню. Но она меня впечатлила. В тот момент, тебя сейчас еще впечатлит кое-что. В тот момент, когда ты сказал, еще раз я тебе говорю, да договорите, потом и сиди тихо, закрой микрофон. Не надо, книга, не надо немного. Не то, что ты не мог. Немного притупи немного свой голос. Притупи, немного снизь тон. Когда ты выпиваешь, пить меньше надо. Чего? Это не касается тебя. Это конкретно тебя не касается. Конкретно не касается. Тем не менее, когда я захожу в эфиры, я никого не оскорбляю. Я матерей не трогаю, а ты матерей трогаешь постоянно. Ты постоянно на ответку. Ты сейчас на этого дагестанца тоже так же налетела. Начала оскорблять его родителей. Вы немножечко умерьте. Мужчина, с тобой вообще так сложно разговаривать, ты такая грязная, честно, откровенно. Успокойся. Давай не будем грубить. Ну на самом деле успокойте ее, выключите микрофон. Я отвечал совершенно другому человеку. Что он читает книгу, которая запрещена. Когда ты говоришь о книге, которая запрещена, чтобы ее достать, надо продать душу дьяволу, да, вот ты, когда ты лжешь, да, лги так, чтобы это было. То есть ты не согласна с этой книгой? Ты с этой книгой не согласна? Я тебе ты с этой книгой не согласна?
Ты с этой книгой не согласна? Не видел и не читал. Все, бля, я не имею сил. Ты с этой книгой не согласна? Да это тебя не должно волновать. Надо. Пью я, Понял? не пью. Раньше я не пил. Когда я в исламе был, я не пил. Надо. Если ты читал... Еще раз тебе говорю, когда я был в исламе, я не Я пил. тебя спрашиваю, что такое цифра 50? Отвали. Успокойте эту женщину. Я задавал, дайте мне сказать. Конкретно успокойте эту женщину. Я с этим человеком разговаривал. Этой книги цифра Я с этим 72. человеком разговаривал. Специально, я понимаю, это специально. Братан, Хазен, короче, ладно, я не буду, я просто сейчас буду молчать, пока она не успокоится. Сейчас успокойтесь, сейчас успокойтесь. Маюшка, ладно, оставьте эту книгу, не важно. Доктор Крик, оставайтесь. Оставайтесь. Я выйду. Тут Маюшка, уже успокоились. Задавайте ваши вопросы, доктор Крик. Не, лучше вы... Продолжайте ваши вопросы. Мне уже пора спать, мне уже время, уже это уже поздно. Хорошо, спокойно. Хорошо, ребят, я выйду. доктор Крис, хорошо. Тогда напиши мне, пожалуйста. Напиши мне, пожалуйста. Анзор, да, вас зовут? Довод. Да, мне тоже время Анзор, позднее, надо спать. Давайте пообщаемся. Время позднее уже, надо ложиться спать. Завтра на работу. Ну, спокойной ночи вам тогда. Да. И вам спокойной ночи. Все. Спасибо вам, приходите в любое время. Очень было интересно, конструктивно. Продолжайте, дорогие друзья. Он ушел, другой ушел. Все, остались мы одни. Кстати, с нами шаманка. Астро, говорите. Ой. С нами колдунья. Она очень любит чакры. Открывайте чакры. Всем добрый вечер. Да, я никакая не колдунья. Еще какая колдунья? Не, зачем мне колдовать? Я такими вещами... Вы жесткая колдунья. Не, можно сказать, была ведьмой. Ну, ведающая. Вы не ведьма, а ведьмачка. Уже такой нет. Зловещий смех. Говорите, слушаем вас. Уже я не ведаю ничего. Все, прошли эти энергии, поменяла я свои энергии. Ничего я больше не ведаю. Вот так, и слава богу. Ваше мировоззрение поменялось, да? Не, она сильно с черными вот этими силами, с потусторонними была в контакте. Занималась черной магией, колдунья. Да нет, молиться ухтоцик, я не занималась. Между прочим, колдунья, чеченоговорящая колдунья. Нет, я не занималась колдовством. И не собираюсь. Ну тогда расскажите, чем вы занимались, вас слушают люди. И никому не советую заниматься колдовством. Вы входили в контакт с потусторонними силами? Я не входила, это они вошли со мной в контакт. Расскажите, пожалуйста, как это было, как это происходило, нам очень интересно. Да, не надо меня сейчас это. Сейчас ты в YouTube потом выложишь. Пожалуйста, вас слушают наши братья-евреи. А они очень интересуются этими вещами. Ну, они там эксперты. Я не думаю, что я их чему-то новому научу. Экспертами мы выселяем. Как происходил контакт? Я никакой не... Как происходил контакт? Расскажите, сколько их было? Где Да, это вообще-то было? я не думаю, что... Не все евреи, я думаю, да? Да. Завязано на колдовстве. Да. Не все же евреи. Ну, как происходил контакт? Просто расскажите, что вам вообще... Как они представились вам? В каком облике они предстали перед вами? Ну, они в разном облике предстают. У них был вот такой вид афганцев. Афганцы. Афганские. Толпы бачи-бази там не было с ними? Толпы, вот эти толпы ходили туда-сюда. Афганские. Такого не было. А крылья были у нас? Крылья были, да. Были. О, это уже хорошо. Боже, какая у вас интересная тут тема. Она же скачка. На самом деле, она очень сильно входила в контакт. Она колдунья. Нет, я не колдовала.
Так а чего он Я же не тебя занималась колдуньей такого. называет? В каком смысле колдуньей? Шутит. Ну, ты говоришь, я Шутит. ведала. Она Что значит жесткая я колдунья, ведала? я не шучу, я никогда не шучу. Правильно, не надо быть серьезным. Вот ты говоришь, А я ты не ведала. шутишь, да? Что значит я Да, ведала? да, так говори. Ну, я пока находилась в контакте с духами, да. Вот. Ну, много чего. Ну, как, находилась, как это сказать, во взаимодействии с духовным миром. Вот. Извини, пожалуйста, Тайно я, возможно, познавала. я, не дай бог, чтобы это прозвучало грубо, но... Да нет, все пойми меня хорошо, правильно. нет. Я просто ты настолько расплывчато говоришь, вот хочется какой-то конкретики. Мне правда интересно, без всякого там подъебалова, без всего, вот прям интересно, вот как ты вот оцениваешь этот опыт, прям в доступном каком-то формате объяснения? Как я оцениваю этот опыт? Ну, я не советую никому получать этот опыт. Это очень опасно. Это очень опасно. Как это можно назвать? Не скажу практика, поскольку я не практиковала. Это опасный контакт. Вот. Но этот контакт, он происходит... Ну вот это то, о чем я говорю. Вот то, что я имела в виду. Ты говоришь, ну это такой непонятный контакт. Ну вот как выглядит контакт? Вот сейчас мы с тобой контактируем. Мы разговариваем, я вижу какой-то аватар твой, ты видишь там меня. Все. Ну вот это контакт объяснимый. Ну вот как ты определяешь этот... Ну что значит контакт происходит? Контакт с духами? Ну да. Ну с ними тоже происходит по-разному. Они бывают... Ты же не видишь это? Или что-то... Бывает, что видишь, они, да, облачаются в какой-то определенный облик. Бывает, они сохраняют свой облик, либо перевоплощаются в человеческий облик. Кстати, есть люди, перевоплощенные в духов. Есть люди тоже. Знаешь, Вот. Астра, я тебе, знаешь, что скажу? На самом деле дело такое, смеяться как бы над этим. Есть люди, которые смеются, есть люди, которые понимают, не понимают. Но прикол в том, что много сотен лет смеялись и над Коперником, и над Галилеем, а потом выяснилось, что таки да. Поэтому, ну такое, знаешь, как бы смеяться над тем, что ты абсолютно, ну не можешь, типа, абсолютно точно утверждать, что этого не существует. Ну это, во-первых... Кстати, антинаучно утверждать, что чего-то нет, если тебе кажется, что этого нет, и у тебя нет доказательств, что этого нет. Поэтому не думай, пожалуйста, что я тут насмехаться собралась. Мне наоборот интересно послушать твой опыт, которого у меня не было. У тебя не было такого опыта? Ну, Что-то... нет, был как бы такой... Я в детстве видела домового. Прям своими двумя глазами. Вот отвечаю, просто видела. А кого вы видели? На Какой он был? Опишите его, пожалуйста. Он был точная копия моего родного дяди, но только ростом примерно сантиметров 40. А это Кузьма или Нафаня был? Нет, его звали и зовут Генрих. А, Генрих, окей. Значит, есть такой еще один. Вот у армян есть такой прикол, давать имена там типа Генрих, Луиза, там, я не знаю, Людовик, ну, короче. Но вы помните, был такой мультфильм про домового? Помню, конечно, я очень хорошо. старая женщина, я помню. Ну, мы тоже не преклонного возраста. А старые, вот сказать старый, в общем, обобщенно, это с какого возраста вот для вас приблизительно? Вот как только начинаешь чувствовать себя старым, все, ты старый. Вот мне в 16 лет, а мне сейчас 16, я себя чувствую старым. Я уже старый? Да. Все, принимается. Я считаю, что это вопрос субъективный. Гуар, а вот вас что, интересует колдовство в жизни, или вы все-таки интересуетесь другими вещами? Никакого колдовства меня в жизни не интересует. Меня интересует опыт людей, которых... опыт такой, которого не было у меня и потенциально не будет никогда, потому что опыт — это то, что невозможно ни купить, ни продать, ни передать, только опыт.
ну, как бы опыт очень ценная штука. И если есть возможность вот так просто в лайтовом диалоге чей-то опыт хотя бы чуть прикоснуться к нему, я думаю, имеет смысл. А вопрос можно задать, Гуар? У вас безлимитно вопросы, дорогой мой. Да. Вам вообще знакомы идеи джихада? Конечно. Вы и ваши друзья познакомили меня с этой идеей. А как вы понимаете вообще джихад? Вот опишите, вот как вы его видите, как вы его Я воспринимаете. не мусульманка, что я должна... И без его- разницы. Вы можете просто описать, как вы понимаете джихад. Что это такое, по вашему мнению? Я считаю, что для того, чтобы составить мнение, нужно обладать достоверной информацией, которой я, к сожалению, пока не обладаю. Но не знаю, я пока не на чем не строить давайте свое я вам, мнение. извините, я вам тогда задам другой вопрос. Хотели бы вы быть второй женой? Да я и первой быть не хочу. Я и единственной быть не хочу, а вы мне про вторую. Может быть, и хотела бы, но только не второй, а, наверное, там, типа, 7-й, Вопрос. 8-й. Так, чтобы до меня, короче, лет через 5 добрался. Напрашивается вопрос, Гуар, исходя из того, что вы говорите. А вам знакомо чувство любви вообще? Вы знаете, что такое любовь? И знаете ли вы, не то что верите, что все-таки есть любовь на этой планете Земля? Извините, у меня мама еврейка, я имею право. Задам опередил. личный вопрос. Скажите, как так получилось, вопросом на вопрос, типа, как так получилось, что мы с темы колдовства и домовых перешли на любовь? Потому что это только исходя из чеченцы ваших могут такую ответов. лапшу девушке Нет. Вы отвечаете, и вырисовывается у вас психологический портрет такой. И мы просто задаем вопрос, исходя из ваших ответов. Вы знаете вообще, для вас знакомо вообще чувство любовь? Вы признаете? Потому что, исходя из того, что вы говорите, кажется, создает такое впечатление, что любовь для вас не существует. Конечно, существует. Почему вы думаете? Ой, вот это интересно, с чего это вы? Что из того, что я А сказала? какая первое у любовь? вас? Она многогранная? Или это между только мужчиной и женщиной? Или между женщинами и женщинами? Или между мужчинами и мужчинами? Ты посмотри на Гуар. Вот видите, колдунья Красавица. проснулась. Ты Колдунья думаешь- запрещает ты говорить думаешь- о любви. А вот об колдовстве ей интересно. Да ладно, мне интересно. Посмотри на Гуар, Шаманка. она красавица. Неужели ты Спасибо думаешь, большое. что Боже, мужчины спасибо. ее не Женщины замечали? Я хочу Вы сказать, Ну это шаманка. правда. Вы ведьмачка, вы колдунья. удивитесь, но действительно с мужским вниманием проблем нет, поэтому концепция любви мне знакома. Да, и она многогранна. И да, Ну она вот. субъективна. И да, она бывает разной. Принимается А ответ. вам? Видите? Исчерпывающий ответ. А Мы с вам? вами солидарны и согласны. Любовь спасет мир. Нет, деньги. Любовь Правильно похожая направленные на деньги способны. сон. Все, понятно. Любовь, она существует. Больше вопросов нет. Алена, пожалуйста, я не так самодостаточна, как может показаться. Но спасибо за такое слово, за такое определение. А вам знакома ли любовь? Скажите, пожалуйста, Астро. Мне очень интересно ваше мнение. Она колдунья, она с духами работает. Очень Любви хорошо, там не это место. ее не портит. Ой, Гуар, лучше бы ты меня не Любви для спрашивал нее не про это. существует. Она колдунья. Она манипулирует чувствами людей. К ней приходит на колдовство. Она Так совращает, либо так манипулирует, да? привораживает, развораживает, расторгает, совмещает. Она делает все, что хочет. Она на самом деле колдунья, известная в чеченских узких кругах колдунья. Колдунья без клиентов. Это уже какой-то второй раз я попадаю в какой-то эфир с этим старым человеком. И, блин, это просто ор на весь двор, каждая его фраза. В какой эфир вы попадаете? Старым человеком? Второй раз я Какой попадаю в эфир? эфир с твоим участием, старый человек. Вы Но думаете, в чём, я правильно? старый? Ну, ты же сам сказал, что ты старый. 16 лет, старый уже, да, в душе. В принципе, да, вы правы, да. Вы очень умная женщина. Очень проницательная, у вас очень великолепная память. Слушайте, работа такая, что поделаешь. Вы, случайно, тоже не колдунья? Вы не работаете в связке с нашей Астрой? А кем вы работаете? Нет, я всего лишь врач. Психиатр? Кстати, у нас только что врач доктор Крикс какой? покинул. Психиатр, доктор Крикс. У него своя клиника. Доктор Крикс. Нет, я не психиатр. Молча, они в одном шабаше.
Но у доктора Крикса узкая специализация, он работает по мусульманам заднеприводным. Я не могу, блин. Вы врач в какой области? А я дерматолог. Ну, вообще врач общей семейной практики, но специализация дерматолог. Дерматолог. Именно по Дагестане Господней или просто по коже? Вообще дерматолог. Нет, ну, вы понимаете, игрослов. Есть тут наши соседи восточные. Если у вас хотя бы есть малейшая возможность им помочь с дерьмом, чтобы они от него отвязались, вы можете здесь практиковать, между прочим. Вы поможете нам и им. Извини, мне не слышно было первую часть твоей фразы. Я помогу им в чем? Нашим восточным соседям, к сожалению, дагестанцам из-под Русни Господней, у них проблема с дерьмом. Чего это? Подождите, успокойтесь, сейчас вы поймете. Ну как? Потому что вы доктор по дерматологии. Мы-то понимаем, это Ярослав. Может быть, ваше участие, ваше слово, доброе слово, чистое, светлое, все-таки даст им возможность увидеть именно лучик света добра в этом, для них, черном, грязном, сером мире. Потому что они не понимают человеческость. А вы, как доктор, практикующий, могли бы, может быть, помочь. Вот у Маюшки как-то сегодня не получилось. Она как-то не смогла показать свои вот эти вот навыки с ними. Ой, вы знаете, ребята, я настолько далека от того, чтобы делить людей на национальности, господи, я вообще не понимаю, человек там... Вы знаете вообще-то, что чистой национальности вообще не существует? Национальность — это в принципе политический конструкт. Вы космополитка? Вы космополитка? Я пантеист и космополит. Очень интересно. Пожалуйста, раскройте нам эту концепцию пантеистка и космополитка. Как это у вас все это не связанные между собой вещи. Ну, понятно, поэтому интересно, да, очень интересно. Пожалуйста, можете нам объяснить? Что вам конкретно объяснить? Ну, как вы видите этот мир? Что для вас жизнь? Послушайте, мне имеет настолько ли значение для вас страны? Например, вы еврейка, но есть проблема с Ираном. У меня есть проблема. У меня есть проблема. Мне можно только посочувствовать. У меня папа армянин, мама еврейка. То есть я для евреев еврейка, для армян армянка. При этом украинка. И родилась и выросла в Крыму среди мусульман. Поэтому, ребята, я была во всех шкурах, которые можно только представить. И живу в Западной Европе. Извините, что? И ко всему космополитка, да, и по полной программе. Да, жизнь меня так скрючила, что мне пришлось стать космополиткой. И, короче, есть, конечно, вещи, с которыми не стоит. Розумієте по українській мові? Звісно ж. Державна мова. Слава Україні. Героям слава. Да, героям. Україна понад усе. Усе, да. Понад усе. Очень люблю українську мову. Обожаю. А в украинской мове, короче, есть куча диалектов. Западная Украина, там диалект такой неприятный. Он по факту, в общем-то, и не украинский этот язык. Он смесь совсем на свете. А вот именно центральная Украина, такой ближе к даже, может быть, чуть-чуть к югу, вот там красивая мова очень. А мне, кстати, очень нравится чеченский язык. Я тут обзавелась чеченским бойфрендом. Да не может быть. Я сама так думала. Да не может Я и сама так думала. Какая интрига. Какая интрига. Как его зовут? Зовут его Джихад. Не спрашивай. Как я шучу? Да я шучу, мы шутим же, мы же понимаем, мы же на юмористической ноте. Его зовут, можно его называть Джихадом? Это будет его кодовое название. Я запрещаю тебе. Все, молчим. Я запрещаю тебе это делать. Но вы для себя запишите его в телефоне Джихад. Мне так неловко, что ко мне обращаются на «вы», пожалуйста, на «ты». А я к нашей Маюшке тоже на «вы» обращаюсь, и к нашей колдуне тоже. Я хотела попросить жесткие стероиды для
для лечения дерматита. А какого именно дерматита? Атопический? Ну, тут же заходили определенные... Не, ну тут заходили определенные дерматиты, да? Я вот думала, какой хороший такой лекарство, мазь стероидная, Восьмичасовой сон. может выбить все на свете. 8-часовой сон в Нет, его я не случае про поможет. это. Я не про это. Я не думаю, что 8-часовой. Я думаю, что там, в общем-то, да, пожизненный сон там поможет больше. Ну, тут, ты знаешь, Стул временное такое электрический, лечение. Маюш. Маюш, электрический Да, стул. жесткие стероиды. Ребята, я Да, вам по хочу лечению сказать, дерматита. что буддисты вообще шикарную вещь, обозначили. Если ты можешь изменить ситуацию, не морочь себе голову, просто встань и измени. Не можешь, значит, просто прими факт, что не можешь, отпусти и забудь. Это вообще офигенный подход. Я считаю, что самое лучшее лекарство, которое может излечить всех вообще, это просто человеку изначально оценивающему просто принимать магний и барбовальчик. Все сразу станут, они все сразу будут восприниматься как более здоровые и адекватные. Скажи, ты практикуешь Фалун Дафа? Я... Нет. Ты сейчас просто... Окей. А я Просто сейчас сказала те что-то термины, сказала. которые практикуешь. Нет, ты сказала те термины, которые практикуют в буддизме, и не только в буддизме, все эти течения, когда ты не можешь изменить ситуацию, отпусти ее. Если ты можешь ее изменить, то действуй. Ну, это логичная, крутая штука. Ну, я, возможно, сейчас, знаешь, как одной ножкой так заступила на какую-то чужую территорию случайно. Нет, я ничего такого не практикую, но вообще как лайфстайл очень круто, по-моему. Нет ничего плохого. Обращайтесь к Я нашей ничего плохого колдуне. не имела, наоборот. Я ничего плохого не имела, наоборот. Зашаманить так, что вам мало не покажется. Ее зовут Астро. Работает вот с черной и изначально белой магией. Зашла для того, чтобы поинтересоваться ее опытом, послушать ее Я вам серьезно говорю, она очень жесткая девочка. Я с ней лучше не А ты шутить. мне начал устраивать викторину, понимаешь? Не, я без шуток говорю, я с ней лично общался в приватных беседах, она мне такое рассказывала, и такие на меня делала воздействия, и мне аж становилось страшно. Какие воздействия? Пугай его, правильно, воздействие. Это он шутит. Я никогда с вами, дорогая Астро, не шутил и не шучу, и не осмелюсь шутить. Я, между прочим, даже вас очень сильно побаиваюсь. И правильно делаешь. Правильно. Да. Правильно, это Давайте очень я хорошо. вам заброшу фишку. Давай. Я вам бомбочку такую заброшу, как еврейка, заброшу я вам все-таки. Так вот, да, существует белая, черная энергия, да, существует то, что находится по другую сторону. Да, наши действия приводят к определенным воздействиям в этом мире, выделению определенных энергий. И что вам еще сказать такого серьезного, чтобы можно было это сказать? Ребята, может вы... что-то мы такую тему затронули. Чтобы это можно сказать. Мы просто такую тему затронули. И я только хочу сказать, что... Да, извини. Нет, я затрону еще чуть-чуть, я не буду заходить вглубь. И да, каждое действие человека вызывает определенную... Вот когда бросаешь камешек в воду, да, идут такие круги по воде. Да, любое действие человека вызывает вот эти вот круги по воде, которые расходятся, да, эхо как бы. И чем больше мы делаем хороших вещей, тем больше вот эти круги распространяются вокруг нас именно хорошими делами. Когда мы делаем плохие дела, да, соответственно, эти круги расходятся вокруг нас и действуют на другие вещи. И бумеранг всегда возвращается. А по поводу белого и черного, да, существует потусторонний мир, да, существует доброе и плохое, а больше ничего не буду говорить.
Вот скажите мне, ребята, сегодня, это, возможно, не в тему, а, возможно, чуть-чуть в тему. Сегодня утром рано позвонила мне моя родная сестра и сказала, что ей приснилось, что я застрелилась. Ей приснилось, что я совершила суицид. Жить долго будешь. Нет, это другое. Жить долго будешь, это когда себя видишь мертвую во сне. А ей вот приснилось, что я совершила суицид, и наш папа, который много лет назад умер, был очень злой. И вот он весь растрепанный, что-то ходил, кричал, орал, а я вот совершила суицид во сне у моей родной сестры. Вот кто-то может мне пояснить? Пожалуйста, папе. Свечку папе зажги, пожалуйста. Где? И прочитай молитву за упокой. Дома зажги свечку до 24 часа и прочитай молитву за упокой. Маш, в иудаизме тоже зажигают свечи? Да, обязательно. Когда тебе приходят... Я не с Когда к тебе приходят, секундочку, только в иудаизме, когда к тебе приходят мертвые, обязательно надо зажечь свечку. Это же не ко мне, это к сестре. Потому что... Так сестра, что же еврейка? Еще раз говорю. Это да, я имею в виду... Потому что душа... Ты имеешь в виду, чтобы сестра зажгла свечку или я? На секундочку. И сестра, чтобы зажгла свечку, да. И чтобы прочитали молитву за упокой его души. Угу. А тот факт, что я застрелилась, никого не смущает, да? Долго жить будете. Меня не смущает. Долго жить будете. Извините. Извини. Девочка именно доброжелательная. Поставь свечку, застрелилась, хер с тобой. Гуар, если хочешь, я объясню, что произошло. Выпиши для этих матрисов. Да, Астра, расскажи, пожалуйста, может, у тебя есть какой-то другой взгляд? Да, у вас вот конкретно вот с вами ничего связанного в этом сне нет, но на вашу сестру идут атаки. В каком смысле? То есть на нее сделано... То есть на нее сделали... Эхо, да, эхо. Ну что, эхо. Я не могу говорить, неудобно. Так, Гуар должна выключить микрофон. Я должна выключить, да? Да. А то из-за я себя слышу, не могу говорить. Вот смотрите, ваша сестра увидела этот сон, да? Вот, то есть воздействие, вот идет на нее конкретно, на нее магическое воздействие. Вот, то есть ей послали духов, чтобы в нее подселиться. Вот, то есть чиститься надо, да? Молитвы читать ей надо за себя. Ну, поскольку она видела еще отца, да, то да, за отца там дать подаяние, помолиться обязательно. Дать подаяние в 3 местах. Еврейка. Да? Вот так. Угу. В молитве люди... Пускай она зажгет свет. Говори, извини, говори. Да. Ну, по поводу свечек, ну, как-то... Хорошо, я знаю, да, как это работает, но насколько это поможет, ну, это Сделайте бесплатную консультацию нашей Гуар, пожалуйста, в привате. Есть возможность? И у вашего отца какая была? Если ваш отец обладал огненной энергией, да, то в этом случае он, да, от зажигания свеча он получит энергию. Но если он обладал не огненной, а, скажем так, приземленной энергией. Что ты имеешь в виду огненной энергией? Он по жизни сам был человеком, ну, молящимся. Он всю жизнь был коммунистом, атеистом. Ну, значит, у него огненная будет энергия. Да. Но он сам по себе добрым человеком был. Нет, он был человеком жестким и серьезным таким товарищем. Зажигай, пожалуйста, на 24 часа, чтобы твоя сестра зажгла, и чтобы она прочитала молитву за упокой его души. Обязательно. Угу. Короче, Астра, объединяемся, создадим новую фирму. Нет, все хорошо, Маш.
Дорогие Все друзья, хорошо можешь говорить. вы можете друг друга подписаться, и я надеюсь, Астра вам сделает бесплатные консультации, а мы с нашей стороны. Деньги заканчиваются, Госдеп нам заплатил на определенное время денежку, Конгресс и Сенат США, мы будем завершать, и вам выставим для всех людей, особенно прекрасной половине нашего человечества, прекрасную чеченскую песню, переведенную на русский язык, немного наивную, но говорящую о чистых, светлых чувствах прекрасной, красивой девушки. Но это на русском языке звучит немного глуповато и наивно, но на самом деле на чеченском очень красиво. Поэтому, пожалуйста, прослушайте эту песню. Каждый пускай подумает о своем, о чистом, светлом, и пусть это ему подарит или ей, без разницы кому, немножко доброты и тепла, а также любви. На этом мы заканчиваем наш сегодняшний эфир, а сейчас слушаем очень хорошую, красивую, мелодичную песню. Слишком много шума. Влюбился я в тебя, о чудная смуглянка, когда ты появилась у ручья. Твой строгий силуэт, прелестная горянка, теперь вовеки не забуду я. Влюбился я в тебя, любовь свою лелея, я пару слов не мог тебе сказать. Но я теперь хочу, чтоб ты была моею, чтоб не могла в любви мне отказать. Не буду обещать, я годы золотые, не буду с неба звезды доставать. Все сделаю, чтоб эти признания святые мы никогда не будем забывать. Под небом голубым, под яркою луною мы о любви с тобою говорим. А звезды греют нас зимою и весною, и солнце дарит нам тепло твоим. Я тихо подошел, ты мило улыбнулась, влюбленная смотрел в глаза твои. С улыбкой на лице ты кружку протянула, пей на здоровье, жажду утоли. У родника в тот день любви тебе признался, и я в ответ услышал слово «да». И в них счастливее всех на всей планете стал я верю, это счастье навсегда. Не буду обещать, я годы золотые, не буду с неба звезды доставать. Все сделаю, чтоб эти признания святые мы никогда не будем забывать. Под небом голубым, под яркою луною мы о любви с тобою говорим. А звезды греют нас зимою и весною, и солнце дарит нам тепло твоим.
Все сделаю, чтоб эти признания святые мы никогда не будем забывать. Под небом голубым, под яркою луною мы о любви с тобою говорим. А звезды греют нас зимою и весною, и солнце дарит нам тепло твоим. И солнце дарит нам тепло твоим. На этой прекрасной ноте о любви мы заканчиваем наш сегодняшний прямой эфир. Всем людям желаем добра и любви. Нохчи мата, эрдерой нохчи комик. Нохчи хил, бусол махил, кивеш махил, нохчи хили дагоши, нохчи летидерс. Шу адикель маршаль. Добра и мира всем. В этот сложный час мы, единая сила, и я, его руководитель Сулейманов Джамбулат, готовы взять на себя ответственность по стабилизации ситуации в республике и в регионе до проведения очередных всенародных выборов и референдума относительно статуса независимой республики Ичкерия. Я уверен, что мы сможем создать новую команду из достойных чеченцев, не запятнавших себя связями с кадыровской властью и с российскими спецслужбами. Отнеситесь предельно внимательно и серьезно к данному заявлению и будьте готовы. إذا كنت دعيقيش عمسيخ استتيايو زدري بقو بوجي بقو تعنتر بقو يبوغ قيت عمسيخ شر عن دوحل وشل بقو شيء دق وقتيح كل زام لاحا رسي يوها يوانا مثلا باستونا وكل بچ عقول شلاحا سوت ادياچ هر يوشر دو الا صحيبتسون هر دونا شير دل الا تعمل يستر داخن استوري полукште да он ти хаж вахдил мегерду яқвессена шегуттур шогул шуар пиеш тагыта мегерду она цада зала силала да